У меня заявление есть. писала И в прокуратуру. То, есть. То есть да, есть чьи -то... Чьи -то нет, Игорь Анатольевич, у меня даже заявление в прокуратуре открыты права. Ну так тогда как мы это формулируем? Подавайте заявление в милицию, в прокуратуру по факту сдельностного. 188 Нет. статья, 364 Пожалуйста. Нет, да. я не об этом говорю. Я говорю, как мы формулируем вот это то, что вы сейчас зачем? Э, я бы тут рекомендовала вот эти положения, оприлюднуты, чтобы граждане знали, что есть отдельные кассы, окошки, что они должны получить, если они оплату здесь сныли. На тех же информационных стендах, которые на сегодняшний которые день... но а кто вам пункты. виноват? А а Приходите читайте. Она учите будет. людей читать. Информируйте, что в каждом закладе есть стенд, что на каждом сайте есть... Э, Все э, это информация. слепые а не научились. умеют читать. Они не могут читать. У нас что, 99% у... населения слепые или что? Да. Нет, очень много не могут читать. Очень много не могут читать. Я еще раз повторяю. И те, которые плохо видят, кто а вам висят виноват, стенды кто вот там. Вам а, вам там. а вот такими Вы предлагаете, как врачу... Каждому да врачу довезти, да. Пациента, чтоб он... И показывать ему, пожалуйста, пойдите ознакомиться. Нет, он должен на знать и, и идти, говорить. На этих стендах уже очень много информации есть. Приходите, читайте. Перечень По... всех услуг. Да неправильно. Почему я ты не возлагаешь все давай на больного? Давай. давай. Это врачи обязаны все информировать. В первую очередь обо всем. Значит, врачи у нас лечение должны, его, а хотите его, информировать. Норму на посещение. Сколько у нас там? Давайте говорить, чтобы увеличивать. Ну, давайте говорить, чтобы увеличивать. Это Моя и дорогая, 20, об этом надо говорить, 20, а не 20, возлагать 20, новые функции 20, на кого-то. Увеличить они форму они для посещения, по по чтобы могли по объяснить больному. Виктор Васильевич, я вас очень прошу, пожалуйста, дайте, вот мы завершим тут, осталось. А потом с вами поговорим о А потом выйдем уже там. Хорошо. Я малину сегодня собирал. Дальше. И... Я вас поздравляю. Завершительный этап. Это третий раздел. Тут очень мало. Некоторые замечания. Но я думаю, что на нашей следующей рабочей группе, которая у нас все-таки второй теме будет посвящена, наконец-то, это услуги, доступ граждан до услуг и диагностики, и анализа. Отменить пагубную практику выдачи талонов на прием к врачу в 7 часов. О, вот тут вообще вот непонятно. Что это за норма в 7 часов утра? Мне вообще приходите в 6 5, Хорошо, если люди в 2 в 3 занимают огонь. Если он, 5, пришел, пришел, и, и там с такие хоралы, понимаете? вот с этим в... вопросом давайте будем вместе встречаться с, непосредственно с врачами, главврачами. Это только ну, а главные врачи, это да. организация их работы. Да, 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 да. Ситуация улучшилась. Среди, я я не счастлив, считаю, что это идиотская тоже. На новом свете, например, я знаю, вот, первая больница, узким специалистам в 2 часа дня сегодня на завтра да ты приходишь и, если и, талончик и есть ты строй, так, да. и даже можно позвонить там да. этот мобильный Но телефон скажите это изменить продает. можно так да. что, давайте с главврачами об этом все это это, это за безответственность ну давай, да. можно это изменить а, Надо, вот покупать, если да, у не врача не рабочий день до двух и он без э, а талончика а что, до двух? А что до двух шести часовый рабочий день почему договор не, ну я грубо говорю, а я, я не утверждаю. Это, видимо, так оно и происходит. Нет, ну там нет, нет, ну не было. Не ну не надо передергивать. Ну что вы дергаете? В поликлинике врача пять с половиной часов в день, чтобы вы знали. А мы не знаем. по трудовому а законодательству. А по трудовому а законодательству. Да, это до вот, самого. Так а вот в эти нормы он должен принять людей. По нормативам там 12 минут и еще на, потом на ваше этот самый, предложение он должен ему станцевать, рассказать, что ему платно, бесплатно и так далее. За 12 минут это в это же время вообще, у него не входит заполнение медицинской документации и осмотр. И осмотр. Собственно. Об этом же и говорим, что врачу нужно лечить, а не этим заниматься. Вот, возвращаемся к тому, что почему э, ему, я просто рассказываю, как это есть и почему сейчас там э, эти талоны. Вот врач расписывает свое время приема по своей нагрузке, и он расписывает вот эти талоны то, что эти талоны идут в зачет статистический, то есть сколько он принял человека и это проходит идет в годовой отчет, это само собой, то есть допустим грубо говоря не отменит ваша инициатива отмена талоном, не повлияет, то есть ну распишут больше талонов грубо говоря для того чтобы контролировать работу врача, но у него Звучит свисток, и он встает и уходит. Скажите, Стояли вы у понятно, понятно. очередь заняли скажите, в 5 скажите. утра и э, получились 20-м, либо в 6 утра и получились 30-м без талона. А как он делает по две очереди? Одна с талоном, ну, другая без талона. Вот, вот. Мы говорим о том, что вам сказали предыдущий оратор, что... Имея на новом свете 12 участков, работает 5 врачей. Начинается сезон отдыха. Есть, есть еще э, курсы у врачей. И есть еще никто не, не убирал, что бабушка-врач, которому уже под 70, а она терапевт. Она может еще тоже заболеть. Она же тоже пациентом может стать. Да мы что, раз не возражаем. Вы не возражаете, вы говорите о талонах, я вам озвучил вот эту цепочку, а теперь вы ее перевариваете. А как быть, когда одного по пропускают, того без талона, одного по талону, другого без талона, или два без талона? Индивидуально, талон. идите к главному врачу и разбирайтесь. Но вы сейчас не выстроите логическую цепочку, которую примете за основу, и будет все хорошо. Порвите. А мы как раз ее рассмотреть этот Убрать талон. Вопрос. хорошо да, мы рассмотрели мы практическое рассмотрели практическое. мы убираем мы подаем талоны всем кто не придет но без времени вы будете нулевые талоны то есть это для того чтобы посчитать нагрузку врача я прихожу в 5 утра занимаю очередь возле регистратуры извините на эмоции, да? занимаю очередь в регистратуре, нет, получаю этот что талон, становлюсь в очередь. И, то есть терпеть. становлюсь в кабинет. В общем, да. нет. Та же самая ситуация. Вы приходили за талоном, брали талон для того, чтобы попасть к врачу, либо вы пришли в очередь живую заняли для того, чтобы попасть к врачу. Я вам сказал, талоны на это никак не влияют. Они влияют чтобы контролировать врача, сколько он человек принял за день, статистика. Туда дописали ваше время. Для вот того, чтобы что вы, вы, понимаете, этим вы, вы понимаете, что Максим хочет? Владимир, Владимир, Владимир Максим Ну вы все правильно говорите. Ну согласны, все, сто процентов, логика железная. А пациенту что-то? Ну вот что изменится хорошо. Что? Я, вот я вы мне ответьте на вопрос, я вам задаю конкретный вопрос. Что от этого пациенту? какую статистику вы дадите? Какая ну, разница? Оставьте в статистику. Завтра это вы, вы наш главный я вам сказал два варианта. Но... Вы с главными врачами завтра обнулите эти талоны. Но я приду к хирургу с ребенком на медосмотр в 4 утра. И если вы придете в 12... 20, вы будете 50 -тых. а в 2 часа доктор уйдет он вас не примет есть у вас талон нет у вас талона Ему будет плевать у него рабочий день закончился